вторая часть, делаем камин. Потому что у меня случайно отключилась камера. Я не знаю, как так случилось, но как-то так случилось. Вторая часть. Делаем камин. Кстати, сегодня очень много роликов про Майнкрафт выйдет, я вам обещаю. Вот прям зуб даю, потому что это правда и есть. Сегодня мы попытаемся сделать некоторые ресурсы для железной дороги или для аэропорта. Как бы сразу скажу, самолеты летать не будут, поезда ездить тоже не будут. Мы их просто поставим, как будто бы на железную дорогу. Потом рельсы эти сами будут. Ну, или вагонетку поставим. Все-таки, как же поезд должен выглядеть. Или сделаем просто из шерсти или из бетона, как-нибудь создадим, попробуем. Короче, что-нибудь придумаю. Все равно это же YouTube канал, я буду развиваться. Я все равно для вас буду снимать классные ролики. Самое главное, чтобы вы их смотрели, ставили лайки и подписывайтесь на мой канал. А я сейчас хочу сделать вот так. Обвернуть камеру, чтобы я играла с двух сторон, но мне неудобно. О, в моем домике свет горит. Кстати, я вот когда вот буду... Ай, неудобно. Вот когда я буду делать портал в ад, я поставлю себе лампочки в деревню. Да-да. Только не знаю, где... Ну, схожу в шахту и добуду, как он там называется. Там стоял. Там кто-то стоял. Чё, я застряла? Ё-моё. Мне просто лагает. О, фух, это житель, видите, там вдалеке стоит кто-то, это житель стоит. Так страшно, слушайте, стало, я еще в темноте сижу. Дома в темноте еще сижу. О, как раз в камеру. Как тут так открылось? Кстати. У нас все сделано, только камни нам надо было накопать. Мы накопали его, мы сейчас его переплавляем. Камень мы сейчас переплавляем, получаем булыжник. Из булыжника делаем небольшой камень, и все чики-пуки. А мы сейчас пока спать. А сами мы сейчас спать. Ой, как спина болит у меня уже. Я сегодня целый день играю в компьютер. А что мне еще делать, понимаете? Я неделю еще болеть буду, это точно. Что мне еще делать, понимаете? Мне же надо развлекаться. Поприседать. И вылетела. Это потому, что вот залипание клавиш называется. Чтобы так делаешь. Ой. Все, ребят, я как-то тут ногу поместила. У меня не получалось ногу поместить, но я поместила. А вот сейчас вообще конкретно неудобно играть началось. Ну, камин у нас будет маленький, мы его сюда будем ставить, что? Ну, давайте сюда тогда в дом ставить. Этого должно, в принципе, хватить. Ну, вот лично я считаю, что камин это классная идея придумала. Потому что без нее вообще, мне кажется, было не топчик. Пиу-пиу-пиу. Что я крафчу? Блоки камня. Как они выглядят? А я кнопки крафчу, я не знаю, как блоки каменные крафчу. Пипец, я влипла. Походу знаю. Вот я радуля умненькая, разумненькая. Но их очень много не будет. Мне, в принципе, много и не надо. Все. В принципе, мне этого достаточно будет 8 штучек. Вот не сравнивайте меня с разными блогерами, которые играют в Майнкрафт, которые профессионалы. Пожалуйста, не сравнивайте. Потому что вот, знаете, я редко играю на компе в Майнкрафт. У меня вот когда получается только, тогда я играю. Так у меня вообще никогда не получается играть. Вы меня не сравниваете с этими блогерами, которые умеют играть в Майнкрафт якобы. Сейчас выломаем. Здесь мы поставим этот камень. Та-та, папа. Так,
факел мы снимем сейчас, и я его сейчас установлю в другое место потом. Но здесь мы все вот так обветриваем. Здесь будет, походу, камин одна. Ну, вы поняли. Лично я так буду делать буду, потому что нам еще нужна вытяжка. Вот смотрите, учитесь. Не туда нажала. Вот смотрите, учитесь. Да, вот реально, смотрите, учитесь. Нам нужна вытяжка. Сейчас будет все вытяжка. Сейчас будет вся вытяжка готовая. Нам что нужна вытяжка, и будет у нас вытягиваться это все. Как бы вот. И мне не хватило блоков. Потому что мне надо еще ставить тут много блоков. Здесь еще блоки, здесь просто вытяжка. Там есть у нас еще должно. 8. Вы издеваетесь? Мне кажется, этого не хватит. Как бы должно хотя бы 4 хватить. Так что просто крафтим, сколько хватит. Просто вот делаем так вот. Ребята. Извините за мое невыговорение слова. Я не могу просто это слово выговорить. Горло. Пострадало мое горло. Я болею, потому что сильно. Нет, я не буду выговаривать, извините за мой ужасный звук. Это вытяжка у нас здесь получается. Здесь камень надо убрать. И вот это тоже мы будем убирать. Здесь должно быть все вот полностью, вот эта вся стена должна быть каменная, потому что здесь будет, здесь это ни в коем случае нельзя ставить стены, потому что здесь все будет в огне, как бы огонь будет, и это ни в коем случае нельзя. Поверьте мне, это будет очень опасно для вашего дома, и вы можете загореть вместе со своим домом. В доме. И как я уже знаю, как строить буду, все продумано, как я буду строить, так что мне можно, в принципе, так сделать. И здесь еще надо что-то придумать, сделать как-нибудь такое место, чтобы огонь колоть не выходил. Вот так надо сделать. Как там вообще? Ну вот, в принципе, я придумала, как сделать. Сейчас мне понадобится отойти. Я вот это место, вот, которое я сейчас сделала, я не продумывала его. Но мне надо его будет сделать. Мне его надо будет сделать в любом случае. И мне не хватит, походу, вот этих штучек. У меня осталось 4, мне надо 6. Просто не хватит. Лично я так считаю. Как вы считаете, не знаю. Стоп! Нет, хватит, ребят, 6 их. А мне надо 2. Просто я такая, знаете, ревнивая, не знаю. Просто, знаете, вот я такая, вот когда вот... Что-то проехало, мне страшно. Так поставлю. Там место нельзя загораживать. Ну, я придумала, как я еще сделаю. Да, здесь место нельзя загораживать, здесь нельзя загораживать, так что я придумала, как я сделаю.
вообще сделать по-другому все. Эту каменную плитку делаем так. Я просто ее не буду делать, я просто вот так вверх хочу поставить. Вот так, сейчас я подпрыгну, поставлю ее. Ну, вот так, да. В принципе, я так и рассчитывала, что поставить. А если что, горшочек поставить, потому что будет. Горшочек делается тоже нелегко. Все, можно поджигать, как вы думаете? Мне страшный элемент поджигать, потому что, как бы... Ладно, давайте поджигать мою конструкцию. Все? Видишь, работает хорошо, и все. Круто. У меня камин теперь в доме есть. Не замерзну. Ну вот камин это классная тема личная. Вот как я вот сейчас это сделала, камин это классная тема. Тема это класс. Давайте выйдем на улицу. Я еще бы чуть-чуть, если бы я нажала на дверь, дверь бы просто сгорела, и у меня весь дом погорел. Да, зажигалка это страшно. Ну вот, блин, я чуть не сгорела в доме, прикидывайте. Сейчас пойдемте на церковь зайдем. Ну чё? Думаю, камин нормальная тема в доме. Ты чё? Пастух? А зачем ты мне? Как я с тобой торговаться собралась? Зачем мне это? Скажи. Дядя Вася, пройдите. Дядя Вася, дайте пройти. Мешайте не только проходить. Идите отсюда, дядя Вася. А я поднималась вообще туда? Наверх. С моим домом, да, ничего еще такого. Я не туда просто нажала. Пипец, пипец, пипец. Полный фарш. Ну и на этом ролик заканчивается. Чё? Камин потух. Мы не просмотрели эту тему, точно. Он же будет потухать. Надо закрывать вот это место. Все-таки. А я хотела уже прощаться. Я закрою это место, пусть вам лучше в 10 тепло сохраняет. И мне кажется, эту плитку лучше брать. Вот это или вот это? Вот это давайте берем. Огонь опять потушился. Но прикол-то в чем? Почему он тушится? Наверное, это я нажала. Да, потому что факел... Потому что факелов, наверное, не хватает. Вот из-за этого он тушится. Ну, а вот сейчас я прикола не поняла. Я от него отошла далеко, а он потушился. Как так? Вот сейчас я реально не поняла прикола. Всё. Сейчас я хочу из этих блоков попробовать сделать кирпич. Получится. Нет. Вот сейчас я думаю, он не будет тушиться никак. Да, вытяжки, к сожалению, нету. В принципе, и так хорошо. Так. Ла-па-па.
Я не поняла. Прикол-то в чем? Давайте вот сейчас понаблюдаем реально вот за этим. Просто сейчас будем вот просто так здесь тупо стоять. Сейчас подождем и тупо будем стоять. Вот так, давайте стоять. Руки у меня вот. Две руки, видите? Перед огнем. Я убрала их. Он просто потухает. Вы о чем? Вы серьезно? Почему? Ребята, кто знает, напишите почему. Ну вот вы серьезно? Точно, может ему дров подкинуть. Давайте так сделаем. Я хочу его девяточку чуть-чуть дров подкинуть. Сейчас будет, сейчас, подождите. Сейчас сделаю так. Так, и бегом в инвентарь. Берем чуть-чуть этого. Палочек отлаживаем. Ставим вот сюда. Выбрасываем. И они сгорели, походу. Походу, да. Походу, ему так дров надо подкидывать. Вы издеваетесь. Он опять потух. Ну ладно, ребят, придется так. Я короче, вы поняли. Меры какие-нибудь решать будем. Стоп, а может вот тут еще вот эту штуку поставить сейчас? Вот такого я не придумывала себе. В кого что может случиться? Что у меня сейчас случилось, я такого даже в голову не могла себе взять. Что так может все произойти было. Может так сейчас поджечь? Вот так, может, и посерьезнее будет. Ну ладно, ребят, всем пока-пока. Вы были на канале Я Красотка. Подписывайтесь, ставьте лайки. Всем пока-пока.